И всем привет! И мы играем снова в Brawl Stars. Я думал, что я уже играть никогда не буду, но мне что-то же хотело его поиграть. Сейчас, подождите, я напишу, что я на видео. Я я снимаю видео. Ладно, ну что ж, будем играть по жесткому. Ладно, я выключу звук, можливо, хто мене не чує. Тож, погнали. Ну, если что, я потом музычку поставлю під це відео, тож погнали. А потім брати, потім срати. Тикай, Ярик, тикай! Куда ты полетел, дурак?
Ай-яй-яй! Список! Тикай, Ярик, тикай! Пацан красавчик. Нам не нравится. Ай-яй-яй-яй. Кстати, спасибо, выручил. Взял видео, как ты получил. Алло, что за... Тыкай, Ярик, что ты, Тыкай! Ебать! Тикай! Тікай ультою. А я казав тікай. Ти не послухай. Тікай, Ярик, тікай. Обідно. Обидно. О, блин, диви, ще й так тикали. А ну, пішов. Нате вам, блин,
А моя там была бущен. Такой красивый. А теперь завдяки тебе. Теперь мы... Кажется, я думаю, что это я им придумал и сами. Если я вас из бога вон. Взяв такий на мене повнуті. Як я находжу вдома. Хочет вкусненько покушать. Она вкусная. Бам-бам-бам. Давай! Давай! О, так, давай, хороший! Давай! Это чемпион, my friend! Бачиш, так? О, треба мені напишу, это чемпион. Металлолом. Жестко. Там. Кто не знал, это типа босса. Он даже мастер, а все безумный. Ого! Сразу два впали. Да пішов. А зроблю я ловушку. Та ж не для тебе, гандони.
сало. Отак я йому сюди. Ай, вже помогла. А я был блок. Чаями. Та щось ти пишу.